И всем привет, ребят, с вами я, Междумноска. Сегодня мы будем играть в метель. Ты поставь лайк и подпишись. Ну, мы погнали. Сейчас мы зайдем в игру. И сейчас, кстати, будет метель 2. Интересно, что будет в метели 2. Ладно, давайте... Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была... Так. Так, ребят. Я сейчас в клетке. Угу. Открываем. Открыл. Нужно выбираться отсюда. Так, ребят, мне надо выбираться отсюда. Это правда. Потому что я не хочу тут желательно быть тут. Так. Нет. Что это там шумит? Так. У меня есть время пока. Оп. Нужно поскорее вернуться в клетку. Угу. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Главное, ребят, да, главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Маньяк зашел. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Видимо, показалось. Все, давай. Наконец-то ушел. Я могу уходить из этой клетки, блин. Хотя вот так лучше так оставлю. Тихо. Подожди. Блин. Сейчас Сейчас мне надо тут что-то сделать. Вот, я проводок привязал. Так, а теперь Ага. Я не знаю первый пароль. Я не знаю пароля сейчас. Ладно. Ребят, подожди. Я сейчас, ребята. И так, ребят. Сейчас. Окей. Сейчас я дверь открою. Я пока что выключу энергопанель. Дверь электрическая. Так. Блин. Отвертка. Блин, а надо все сделать, как и было. Пожалуйста. Дверь. Закрыть. Закрыть. Оп. Ничего такого не было. Не, иди отсюда, маньяк. Тут ничего такого не было. Я не лично не знаю, что произошло. Я не знаю, ребят. Отстань. Иди. И что ты ко мне пришел? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Так. О, все, он уходит, ребят. Угу, все. Так. Угу. Сейчас. Подождите. О, тут тумбочки что-то есть. Ничего вообще нету. Сейчас мне надо включить дверь. Все. Открыта дверь. Сейчас теперь надо открутить. Да, вот это открутить. Что тут? Часть кирки. Так, ребят, мы нашли часть кирки. Теперь что надо сделать? Ага. Нужен болторез. Надо найти болторез. Тут что-то есть? Ничего. А тут... О! Рукоятка. Может это там надо? Вот это надо рукояткой. Да, это надо тут что-то сделать. Ага, рукоятка. И чё? Все. Гаечный ключ. А куда его применять надо? Подожди, а куда его, ребят, применять-то? Может
Подожди. Итак, надо что-то делать с гаечным ключом. А что надо тут сделать-то? Это единое не понимаю. А, точно, тут надо. А, все, я понял. Отодвигаем мы. Как раз это гвоздодер. Цепочка. У меня гвоздодер сейчас. Сейчас, ребята, у меня гвоздодер. Угу. Так. Угу. Так, подожди. Так, подожди, а где болторез? А там-то ж что упало, там что-то есть? Ничего нет, к сожалению. Так. Подожди, погоди-ка. А что делать дальше? Может, тут что надо сделать? Нет, тут ничего не надо сделать. Над плитками тоже ничего не надо сделать. Так я единое не понимаю, что надо сделать. Угу. Сейчас я пока поставлю это основание для кирки. Походу я понял, для чего этот забрали. Поставили. Кирка. Угу. А, подожди. Еще немножко пошумим. Сейчас мы будем шуметь. Ага, кто-то там шумит. Говорит. Да закрыть и отключить. Типа ничего, ребят, не было. Согласны, ребят, ничего же не было. Ничего не было, ребят. Вот вы скажите маньяку в комментариях, что ничего не было. Я ничего не делал. Я всего что этот маленький человек. О, он что-то несет. Он что-то принес. Так, он что-то принес, ребята. Так, так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну уходи давай уже. Ну уходи ты. Видимо, показалось. Иди отсюда. Надоел ты мне уже. Все, наконец-то ушел отсюда. Спасибо, что ты ушел отсюда. Ага. Болторез. Так. Болторез, окей. А, блин, я забыл включить эту энергоштуку. Открыть. А теперь сейчас мы открываем. Вот так вот. На самом деле, ребят, я впервые в метель играю. Так, подожди. Тут лифт. Так. Боже мой, чел, что с тобой? Что с тобой? Боже мой. Я, походу, понял, для чего вот это сейчас доска. Сейчас понял, для чего эта доска. А, больше тут ничего. Больше тут, ребят, ничего, походу. Угу. Надо сейчас что-то сделать. Ага, я нашел рычаг. А теперь, ребята, сейчас нам надо, ребят, пошуметь, к сожалению. Так. Так, ребят, мы пошумим сейчас. Сейчас мы будем шуметь. Все нормально. Все, закрыл. Так, лифт. Включай. А, нет питания? Да блин, тут нет питания. Лифт включен, ребят. Так, давай. Ага, у меня, пожалуйста, быстрее.
Пожалуйста, побыстрее. Пока этот маньяк там. Давай, давай, ребят. Пожалуйста, пожалуйста, побыстрее. Пожалуйста, ну побыстрее. Ну-ка, живо открывай дверь, он говорит. Пожалуйста, ну быстрее. Давай, молодец. Молодец. Все, уходим, уходим. Валим, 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 валим. У меня еще кирка осталась. И этот. Отмычка и вот этот. Пилка по металлу. Уходим, ребят. Пока-пока, маньяк. Пока-пока, неудачник. Подожди, нам надо туда сейчас. Так, ребят, идем туда. Давай. Все, уходим. Так, уходим, ребята. Ура, ребята. Блин, все. Кстати, тут еще рыба. Ну, это уже это. Собрано 4 рыбы. Блин, почему у меня лагает? Вы сбежали от маньяка. 10 минут. Жесть. Выйти в меню. Так. Ну что ж, ребята, спасибо вам за просмотр. Поставьте лайк, подпишитесь на мой канал, если хотите вы, чтобы я прошел вторую главу с Эмили. Всем пока-пока.